Их хотят видеть. Их хотят слышать. Их ждут. Они появляются каждый месяц. Но только он знает о них все. Итак, всем привет! Сегодня у нас на обзоре трехкомнатная квартира площадью 80 метров. Квартира продается вместе с готовым дизайнерским проектом, воплощенным и с интерьером, со всей мебелью. Сейчас мы вам покажем, что из себя представляет эта квартира, что входит, какие сделаны элементы декора, мебель. И вот начинаем мы, получается, с коридора. Здесь была сделана небольшая перепланировка в трехкомнатной квартире. И значит, коридор, сколько площадь метров, наверное? Коридор небольшой, из-за того, что увеличили, получается, гостиную зону и увеличили кухню. Так, вот потолок, сейчас подсветку сделаем, обзор такой. Вот, получается, входная дверь у нас с видеодомофоном. Который записывает как во время отсутствия хозяев дома, то есть и записывает одновременно, когда кто-то заходит. Звонит в телефонный звонок. Так, сейчас мы вам покажем, значит, вот шкаф-купе при входе такой вот зеркальный. Пол у нас керамогранит. С подогревом идет, да? И у нас регулировка. Регулировка с пульта или? С пульта, да? Они дистанционные. Так, можно ставить там таймер, чтобы ко времени прихода пол уже был теплый, а на время отсутствия не тратил электричество и он отключался. Так, ну, я не знаю, давайте пройдем, значит, ну вот, попадаем сразу из коридора, если влево уходим, то попадаем на кухню. Кухня у нас дверь, получается, сейчас мы покажем. Из стекла. Да, стеклянный такой декор, алюминиевый профиль. И попадаем в кухню. Кухня у нас получается, сколько метраж-то общий? Кухня большая, по метражу она, по-моему, свет включается. 15. Да. Около 15 метров, но тоже как бы перепланировочное решение, да? Кухня, да, была увеличена за счет, получается, туалета. Так, стены у нас получается какой-то типа венецианский декор, да? Да, стены штукатурка, декоративная штукатурка. Ну, тут, значит, выполнен панно, да? Тоже как типа, стороне, так и на этой стороне. типа тоже как типа из Венеции, да? Такой? Да, типа под классический стиль, соответственно, то есть и фасады все были сделаны. Вот. Ну, здесь получается вот такая система у нас. Да, стол, стулья малазийские, они типа были заменены батареи, все сделаны на... Из чугун был заменен на биметалл. Система отопления, да, здесь была чугунная, видите, сейчас все это. Так, получается, эта стена тоже у нас декорированная, вот это, такое стиле. И получается уже кухня. Кухня уже встроенная идет, тоже делалась под заказ. Тоже работал дизайнер, значит, у нас... Автодоводчики, то есть она закрывается как бы с автодоводчиками. В кухне встроен, получается, посудомоечная машина Bosch. Соответственно, здесь бутылочница, что удобно сразу. Здесь, получается, индукционная панель стоит, микроволновая печь, духовой шкаф, холодильник side-by-side. Ну, двухсторонний, да, получается? Да, протянуто как бы вентиляционную шахту. Вытяжка прямо где идет? Здесь идет, да? В корпус? Да, вытяжка идет, получается, вот она, графированная труба, и, соответственно, уходит, то есть, вытяжка. Ну, соответственно, здесь получается каменная мойка, соответственно, совмещенный кран. Здесь вот кран для питьевой воды, то есть, соответственно, льется родниковая вода, там стоит фильтр. Ну и, соответственно, получается горячая холодная вода. Так, ну тоже здесь обратим внимание на напольное покрытие, тоже идет керамогранит 60 на 60, да, примерно. Такой полировочный, глянцевый. 60, да. И идет со вставкой тоже, декорированная вставка идет, где-то тоже метр 20 на метр 20. Здесь, соответственно, тоже телевизор, уже подведены все системы под антенну. Соответственно, тоже стоит теплый пол, с пульта управляется. Так, ну давайте сразу
перейдем на лоджию, да, потому что тут мы уже к ней не вернемся из этих помещений. Так, мы попадаем на такую лоджию, она примерно площадь, наверное, метров под 10, да, ее? Да, 9 квадратных метров. То есть, соответственно, выполнена она освещается. Соответственно, здесь был сделан подоконник, как бы все заштукатурено. Пол был поднят. Там, соответственно, лежит его настойка фанера. Соответственно, здесь получается все москитные сетки тоже сделаны. Ну, такой фасадный кирпич получается, отделка стойкой. Так, что у нас еще? Какие элементы? Ну, у нас получается еще одно окно с выходом тоже, да, идет? Да, там идет дверь в гостиную комнату. Гостиную комнату, которую сейчас идем, и обратим внимание на панорамный вид, который нас встречает с окон. Это как бы вид на Свердловский район, но часть Мотовилихи здесь зацепляет. Городские горки, да, вот. Мотовилиха, дальняя вышка, тут получается старое южное кладбище. Ну, красная казарма, Чкаловская дамба, все, видите, такой панорамный вид на 180 градусов практически. Да, несмотря на то, что дорога, но ее не слышно. Да, стеклопакеты сделаны нормально, но здесь единственное, еще сделаны такие вот приточные решетки. Да, это чтобы было около фасада. Так, ну из кухонной зоны мы перебираемся плавно в гостиную комнату, которая площадь примерно 20 квадратов метров. 20 квадратов метров. Так, и вот получается мы начинаем с потолков. Потолки, как получается, двух. Гипсокартон ковров сделан, а между коробами сделаны натяжные. Так, Система освещения, то есть она включается, это включается люстра. Она тоже двухзонная, для придания большого света. Ну, для большого света включается короба, и она достаточно освещенная. Подсветка, да. Ну, Да, и также с выключателя подсвечивается для интерьера стенка. Так, напольное покрытие здесь у нас получается Покрытие здесь ламинат. ламинат идет. Да, тоже выполнена здесь декоративная штукатурка стены. Вот стол, получается, диванчик такой, который раскладывается. Ну да, тут такая Вот такой декор получается, потолки вот такие, видите, двухуровневые. И получается второй у нас выход, который идет на балкон, на лоджию. Так, сейчас обратим внимание, вот входная дверь. Это получается у нас выход из гостиной идет сразу в спальню. Сейчас мы тоже в нее пройдем. Так, ну проходим, значит, в спальную комнату. Площадь получается... У нее примерно такая же, где-то около тоже 20 квадратных метров, она достаточно большая. Что позволило как бы совместить и рабочую зону, сделать такой как... Так, ну тоже получается такой же ламинат с фаской, Да, с фаской идет. Стены здесь обои. Обои немецкие. Обои, структура, да, какая-то сделана. Кажется, издалека просто что декор, но это как бы такие, Это обои. Они, да, такие немецкие. структуры. Ну, получается тоже у нас потолок такой же двухуровневый. Потолок тоже двухуровневый, короба и натяжной потолок совмещен. В коробах тоже сделаны точные светильники. И также включается лампа двухзонная. Тут же выполнена кровать с подъемным механизмом, что удобно для складирования. Тоже Здесь были все. получается, да, небольшой как бы часть. Да, здесь библиотека. Как библиотека, кабинет такой небольшой, да, рабочий стол. И также был встроен за счет экономии встроенных шкафов систем. Шкаф получается, да, наполовину зеркальный, такой полностью раздвижной, где-то получается каждая секция по метру, да, где-то? Каждая секция, да. По метру, 5 метров получается. Метр 20, например. Да. Там уже с наполнениями, да, тоже идет, да? С каким-то? Да, здесь они выполнены, получается, в роли как бы сделаны как полки, также выдвижные шкафчики. Вот, также сделано и, допустим, для хранения зимней одежды. Уже большие такие. Ну, антресоли. Антресоли. Глубина где-то, наверное, чуть больше 60, да?
Глубина больше 60, Больше, да? она примерно где-то по 80 где-то. Так 80, да? Ну, в принципе, тут можно все спрятать, поэтому тут... Потому что ширина плеч, как получается, чтобы она не висели наискось, а висели прям. Так, кровать мы сейчас не покажем, да, она как она? Можно поднять? Можно поднять, да? Механизм. Потому что квартира, видите, продается с мебелью, поэтому вот такой вот механизм. Легким поднятием она поднимается, и там еще, в принципе, почти 2 куба можно еще Да, можешь хранить и хранить. Постельное белье, коробки, да, вот все. Пускается она довольно-таки легко сейчас. Так, здесь также, ну, по кругу, значит, система отопления поменена. Окно здесь большое идет, панорамное тоже. Такая вот светлая, в принципе, спальня. Так, сейчас мы из нее переходим плавно. Третью, может... Сейчас мы снова вернули в коридор, из которого мы начнем обзор, значит, с туалета. Туалет у нас... Листовой туалет, типа совмещенный с хозблоком, где, соответственно, туалет и инсталляция у нас скрыта. Там, получается... Соответственно, в туалете стоит бойлер для случая отключения воды, который подключен, там специальный лючок, он делается в трубу, чтобы можно было как и сливать воду, так его и перекрывать, то есть в ручном режиме. Выведена розетка, чтобы никуда не тянуть удлинитель. Можно его прямо там в трубу воткнуть, то есть и он достаточно легко включается, здесь выставляется температура. Также сделан лючок под счетчики, где можно было определять. Стоит машина. Также выведен сюда, получается, для раковин мытья рук. То есть, соответственно, и для хранения, получается, различных вещей. Там шкаф, тут получается глубина где-то около 40, и тут еще встроена, получается, стиралка сюда. Ну, достаточно емкий где-то туалет, площадь около 2 метров, полностью в круг плитка. Так, ну сейчас покажем еще продолжение вот этого коридора, тоже везде декор. Вот такое панно с вставками. И сейчас мы заходим, получается, Да, во всех туалетах и ваннах сделано с одновременно со светлым вытяжкой. То есть она включается как ванная комната. Да, у нас тут какая-то хитрая плитка или откуда-то тоже? Да, это итальянская плитка. Мы тоже заказывали из Москвы. Она приходила, сделала, получается, угловой ванна. Без джакузи, да, просто как бы ванна, как бы. Просто Ванна, душевая кабина, да, совмещенная. Она казанская, очень хорошее качество у них. Акрил, да, идет? Акриловая ванна, да. Причем она, кстати, не шумит, как я пишу. То есть во всю стену сделано зеркало вставное. Получается. Вот такая вот тут зеркало получается. Зеркало уже встроенное, да? Зеркало, да, мы встроены, получается, стены приклеены. Чтобы было удобно. Здесь получается сделан электрический змеевик. змеевик. Здесь получается LED, также у них инсталляция. и все коммуникации, как правило, спрятаны, да? Вот. Да, для удобства было сделано Скрытая стенка для того, чтобы можно было. Здесь тоже сделаны полки для хранения. И, соответственно, там также раскрывается. Здесь выполнены подсчетчики тоже. Можно, чтобы было легко перекрыть. Все коммуникации спрятаны. Чтобы не пропадало место для хранения, то есть сделаны специальные очки были. Тоже натяжной потолок с подсветкой, да, идет? Да, натяжной потолок с подсветкой. Здесь также сделана, получается, специальная розетка для змеевика, и также, получается, выведен пол. Теплый пол, да? Теплый пол. Так, и вот мы продолжаем, значит, двигаться уже из коридора. Это третья комната, это, ну, детская. Тут уже керамогранит переходит в ламинат опять. Везде не плитка, там подогрев пола, то есть плитка она всегда теплая. Здесь она всегда почему-то теплая, даже без подогрева. Здесь сделаны, значит, по кругу обои. Здесь идет, ну, единственное, потолок здесь выровнен, просто ровненький идет, белый обычный. И здесь сделан детский уголок. Такой вот. Без кирпича в стену специально для упора по потолку. Здесь вот брусья, турник, у нас канат.
И получается, это окно у нас, Это выход во двор. получается, да, на другую сторону. Здесь тоже такой панорамный вид на поселок Южный микрорайон. Квартира распашонка, что позволяет ее быстро проветривать и очень как бы довольно-таки эффективно. Так, ну получается у нас обои, тоже декоративное панно такое вот, с тигром. Обои тоже какая-то текстура, да, специально? Да. Такие виды, что пористые такие. Такие вот. И плюса тоже везде декоративные стоят. Такие. Так, площадь у нас сколько этой комнаты? Так, у нее поменьше площадь. Даже не помню, примерно около 12 квадратов. Ну да, где-то так, 12, наверное. И двери здесь у нас по всей квартире, получается, вот такие, это массив, да, со стеклом идет какой-то? Это нет, двери специально были сделаны довольно-таки качественно, они покрыты пленкой. Массив он рассыхается, а этими дверями ничего не делается. Вне зависимости ни от какой влаги, то есть они как были, так и остаются. А стекло декоративно позволяет. Ну, непрозрачное, да, такое? Нет. Полупрозрачное, да? Матовое. Из него не видно, что происходит в комнате. Итак, вот трехкомнатная квартира в таком доме кирпичном, 14 этаж, полностью кирпичный дом, без всяких пазогребня, перегородки полностью из красного кирпича. Шумоизоляция идеальна здесь. Полностью, видите, вот такой фасад кирпичный, вот такие вот. Лоджии даже с перемычками, с кирпичными. Итак, подведем итог. Значит, эта квартира площадью 80 квадратных метров. Без учета, да, балкона, который там 9 метров составляет. И вот получается, стоимость будет указана ниже под роликом в конце. Но мы обратим внимание, что здесь поработала рука дизайнера, строителя. И, в общем, смета строительная составила где-то порядка 2 миллионов рублей. Поэтому квартира продается вместе с ремонтом, с мебелью, со всей, с интерьером. Ну, возможно, варианты как бы и без, без мебели, частично договоренности. Так что оценивайте, что вы думаете по этому поводу. По цене, какие вопросы. Если кого заинтересовала квартира, можете писать ниже там по ссылке. Будут даны все контакты. Вот такая вот интересная квартира. Всем пока, смотрим. Дальше продолжение.